Мне было 17 лет. Мама ушла в ночь на работу, а я осталась дома одна. Легла спать. Сквозь сон слышу, что кто-то звонит в дверь. Подумала, показалось. Спустя 10 минут это повторилось. Открыв глаза, я слушала звонок и стук в дверь. Мне было лень вставать, чтобы спросить, кто, а с другой стороны было страшно. Потом все прекратилось, и я снова уснула. Проснулась от того, что нашу дверь в квартиру выносят топором. Я вскочила и не понимала, что мне делать. Чтобы позвонить маме, надо было идти в коридор за телефоном, где попутно втыкался топор в дверь. Набираю маму, задыхаюсь от страха. Она ничего не понимает, что я говорю. На фоне слышит громкие удары. Она бросила трубку и поехала на помощь мне. Я стою напротив двери. Вот пролетела ручка от двери, летят щепки. Понимаю, что осталось минут 5. Заваливается сосед с топором. Он старик, бывший военный, часто пьет и ловит белку. Спрашивает у меня, где жена? Получив отрицательный ответ, разворачивается и уходит. 3 часа ночи, прекрасная слышимость, был дикий грохот, но ни один человек не пришел на помощь. В суде ему назначили штраф 500 рублей. И еще 1000 рублей как компенсацию за дверь.